Начало перехода женщины на новый этап сопровождается стремлением к одиночеству. Аскетичность к людям и пространствам, и непривычная тишина внутри, как будто мысли стали медленнее в 1000 раз. Переход на новый уровень — это детали. Ты начинаешь тоньше улавливать запахи, острее видеть красоту и чувствовать тело. Очень чувствительное тело. Оно реагирует быстрее на касание, на пространство, на настроение вокруг. Как ни странно, но все начинается с гиперчувствительности, иногда с раздражительности. Но это не слабость. Это тело говорит громко, откуда ты уже выросла и где твои новые горизонты. Вдыхай новую жизнь и выдыхай груз ожиданий.